Гидеон! Знаешь, может, есть более дружелюбный способ, чтобы получить мое внимание, чем бить меня по лицу. Открой дверь, Гидеон. Тук-тук. Я запутался. Тут типа есть дверь или что-то вроде того. Боже, это шутка, Гидеон! Просто спроси, кто там? Но зачем? Делай это! Кто там? Как же мы? О боже, как же мы... Кто? Как же мы? Теперь откроем эту дверь. Я не понял шутку. Ты что? Ты хоть знаешь, сколько времени я потратила, чтобы написать эту шутку? Как ты можешь считать, что эта шутка была не смешной? Я пахала как проклятая. Придумывай лучше панчлайн. Ты даже не посмеялся! Если ты думаешь, что придумаешь что-то смешное, Тогда напиши собственную шутку! О, все так быстро обострилось. Ну, ладно, что у нас тут? Привет, Гидеон. Если ты это читаешь, это значит, что, возможно, не понял нашу шутку и был изгнан. Чтобы разделить ту же судьбу, что и мы, ты будешь закрыт тут, пока не напишешь лучшую и самую великую шутку, что видел свет. Когда закончишь, кинь свою шутку в рот ужасающему чудовищу. Ладно, попробуем. Тук-тук. Кто там? Гидеон. Гидеон кто? Гидеон Филлипс. Это я. Хорошо. Отличная работа. Я сделал это. О боже, ладно, я думаю, это не сработало. Попробуем снова. Тук-тук. Кто у двери? Я ничего не понимаю. Как писать хорошие шутки? Я же даже не понимаю, как шутки должны работать. Хорошо, держи себя в руках, Гидеон. Ты сделаешь это, ты просто должен думать. Думать! Боже! Хорошо, хорошо. Это должно быть оно. Вот оно. Я смог. Хорошо. Что ты хочешь от меня? Я был тут почти 2 года, пытаясь придумать что-то незаурядное. Я придумал остроумные анекдоты, меткие выражения, отсылки к знаменитостям. Я не знаю, что еще не пробовал. Я не понимаю. Мне нужно открыть эту дверь. Нужно. Погодите секунду. Тук-тук. Кто там? Мне нужно? Мне нужно кто? Мне нужно пройти через эту дверь. Да, я справился. Получай, странная хренотень в стене. Я сделал это. Я написал самую лучшую тук-тук шутку. Какого... Ну, он достаточно продолжительное время пялится на ту дверь. ты думаешь, мы должны позвать на помощь? Давай потыкаем в него палкой. Звучит весело.